Добрый день, собратья рыбацкой страсти. Ну, сегодня наконец-то я вырвался на рыбалку. Прошедшие дни были ветра, с Байкала дул ветер. Но у нас на Байкале это обычно весь июнь дуют ветра. Байкалка холодильник отдает свой холод. Сегодня решил немножко на другое место, не в правую сторону от моста, а наоборот, в левую сторону, в сторону деревушки Макаренина отойти, посидеть здесь. Но день сегодня нормальный, солнечный, хотя ветерок сегодня будет северо-западный. Но посидим на новом месте, посмотрим, что будет. Сегодня пытаюсь поймать сазана, может что-то и промыслю. Просили показать, какой у меня монтаж снасти. Покажу, но я просто видеоролики посмотрел в интернете. Сделал такой простейший с кормушкой монтаж. Ну вот этот берег уже зарос с этой стороны полностью березками, тальником. Сосенки иногда видны. Когда-то пора моего детства это был совершенно голый берег. Вот этой зеленой полосы не было. Вот напротив островок небольшой. Уже затопляет его вода. Были такие небольшие дождики. Ну, такие небольшие совсем. Там он дальше второй островок. Вообще на реке Баргузин я в прошлом году сплавлялся от деревни Адамова. Можете видеоролик посмотреть. Там очень много островов. Островков очень много. Но на Святом уже снежок помаленько начинает сходить. На вершинах, правда, еще лежит. Луна вон как кружка перевернутая белая, фарфоровая. Гаражи для лодок. Ну вот такой, ребята, простой монтаж. Кормушка. Два поводка идут. Сверху и снизу кормушки. Стопорки поставил, грузило. Грузило 28 грамм, но думаю, надо другое грузило ставить. Ну и спиннинг крокодил, он такой жесткий, как раз на сазана идет. Сделал рагульку мгновенную. Ветерок подул. Туман ползет еще. Ну вот забил кормушку. Натворил перловку, горох, пшенку все смешал. Высыпал туда банку кукурузы. Ну и насадил вот кукурузы. Вот такая простая прикормка. Ох, солнышко-то как сияет. Хорошо. Трава уже полезла на островах. Сегодня уже 10 июня, пора. Сразу ворона прилетела. Как сядешь, сразу прилетает. Ну, он закинул. Теперь остается только ждать. Но здесь не очень глубоко, совсем мелко. Как-то я ловил. Одного, правда, несколько сазанчиков поймал. В этом месте. Стрищет кто-то. Ночью, видимо, рыбачит. У нас тоже вон кострище. Банки. Ох, опушается уже. Дальник.
заросли. Пену набивает, вода чистенькая. Но поклевок еще нету никаких. Плещется мелочь. Поклевки есть, но они такие. Или сорожка клюет, или елец. Сазаньих поклевок нет. Ох, когда он попадает, аж срывает спиннинг. Ну, пока тихо. Пройдись уже сидеть, я что-то устал. Зелень-то веселая какая. Березки. Да, я помню этот берег еще пустой. Здесь не было ни кустов. Голый он был. Даже сосенки растут. Дальние березки. Сосенки, трава. На этом болоте, я еще помню, стояли сухие березы. Пнешь их, они падали трухлявые. Синева-то какая. Да, когда поклевок нет, не ловится, печально сидеть. Пустая какая-то река. Раньше клевал он. Камыш, видимо, рос сухой. Я сижу, греюсь по-стариковски на солнышке. День чудесный, ветерок легкий, все сияет. Единственное, только рыбы нету. Рыбы только единственное нету. Но так, конечно, здорово. Лес пенится, зелень входит в свою полную силу, солнышко греет. Поклевки есть, такие мелочи, клюет там. Крючки сазани стоят. Ну, посижу еще пару часов и побегу домой. Но все равно на рыбалку, когда выезжаешь, все равно рыбалка состоится. Просто на природе. Это же здорово, чем дома сидеть за компьютером. Конечно, еще было бы 2-3 рыбины нормально, вообще было бы здорово. Машины по мосту гудят. Спиннинг молчит. Мужички в кошеле рыбачат. Можно, конечно, посидеть с поплавком в следующий раз или поблеснить, смотреть, что. Я в прошлом году в июле напал на клев. Клевал елец, сорога, подъязки. Что-то за 2 часа вон поклевки есть маленькие такие. Поймал вообще хорошо.
Поклевочки есть, но они... Это не сазан. Это мелочь теребит. Дергает. Ну, мелочь-то сколько. Мальков. Ну, поклевок пока нету слишком. Пока сидим. Ну, пока печально, ребята. Поклевки мелочь клюет. Сазана нету. И, наверное, буду я подаваться домой. Рыбалка в плане улова печальная. Ну, а вообще рыбалка, конечно, удалась. Посмотрите, сегодня какой чудесный день. Все сияет, облака клубятся, как снежные громады. Острова начинают зеленеть. Лес пенится зелеными клубами, как зеленые облака, а над ними снежные облака. Завтра, может быть, поблеснить все-таки я поеду. Может, с берега поблеснить, вон в ту сторону, покидать спиннинг. Сидеть надоедает. Но вот такие дела.